В предыдущих видео по практическому применению фотограмметрии в домашнем строительстве я показывал уже конечный результат. А теперь я хотел бы показать промежуточный результат, собственно говоря, который позволяет все это обрабатывать. В данном случае подготовка облака точек, редактирование и чистка облака точек и создание меша в программе Cloud Compare. У меня есть открыта программа. Импортирую облако точек в формате E57. Она загружается. Итак, у меня есть облако точек. Я отснял угол дома, угол первого этажа. Я в предыдущих видео показывал, что делаю фотограмметрию для создания отливов на окна. В данном случае это окно большое и это маленькое вентиляционное окно. То есть вся информация, которая содержится из всего этого массива данных, мне нужен только небольшой кусок. Но он должен быть правильно представлен, и именно в предварительной обработке, в подготовке этого облака точек, и состоит весь секрет хорошего меша для обратного инжиниринга. Итак, что у нас есть? У нас есть облако точек, которое состоит из 29 миллионов 374 тысяч точек. Это очень много, очень прилично. Видно, где-то облако точек более структурировано, но много мусора такого. Есть функции в программе для очистки мусора. Но при этом удаляться будут точки, которые программа сочтет мусорные, из всего массива, из всей модели, которая у нас есть. Поэтому нужно сначала очистить вручную, то есть выделить существенную часть, которая нам нужна, которая нужна мне в данном случае, и потом ее уже чистить. Итак, прежде чем начать чистку, я приведу к какому-то виду саму модель. Есть такая функция отгоризонтировать. Я ее нажимаю. Фундамент дома плита бетонная, и поэтому она в горизонте. Выравниваю по ней. Первая точка. Указываю вторую точку и третью точку. Итак, у нас теперь в горизонте. И теперь я могу применять различные виды, и он будет более-менее совпадать с ними. По крайней мере, эта часть точно горизонтальная. Остальное можно выровнять по необходимости. Чтобы не испортить облако точек, не создать никакой ошибки самостоятельно, рекомендую копировать это облако точек. Есть такая функция дублировать выделенные элементы. И уже обрабатывать ее, а ее скрыть. Таким образом, в программе отсутствует история команд, история параметров, в общем, какая-либо история, точно так же, как и в MeshLab. Поэтому необходимо очень внимательно относиться к тому, что делаете, и периодически сохранять проект. Я сохраняю, выбираю опцию Save Project. И сохраняю проект, который называю демо. Демонстрация, например, демо. Теперь, если я даже удалю тут все, я могу восстановить данные из сохраненного проекта. Итак, у меня есть эта модель, очень много таких артефактов, мусора, который мне вообще не нужен для обработки. И который, если не удалить до создания меша, приведет к существенному искажению полигональной сетки и сделает ее во многом нечитаемой. Поэтому есть тут такая функция, иконка в виде ножниц, и которая позволяет чистить. Я выделил область, выделяю, нажимаю кнопку, что это интересует меня область внутри, нажимаю кнопку Delete. Все. Эта часть очищена, ее нету. И таким образом я делаю дальнейшую очистку. Мне не нужно много информации, мне нужно понимать, где верх, где низ окна.
И поэтому все ненужное я удаляю. Выделяю, снова кнопку Delete. Обратите внимание, вот это случилось то, о чем я говорил. То есть я удалил весь скан. Нечаянно дважды нажал кнопку, и пока программа обрабатывала, она удалила. Для этого и нужны вот такие дубликаты. Я еще раз дублирую, и теперь по новой делаю. Здесь в этом инструменте есть разные способы выделения. Прямоугольный, произвольный. Сейчас видно модель в перспективной проекции. Нажимаю кнопку F3 и перевожу его ортогонально. Видно, модель стала уже гораздо чище, но есть вот масса вот каких-то непонятных всплесков, которые я тоже удаляю. Стекло программы фотограмметрии и сканеры не могут сфотографировать, но иногда они могут выделить некоторые объекты, которые находились за стеклом, если не было отражения. Вот видно батарея. Она тоже не нужна, так как мне нужна информация только об оконной раме. Поэтому я выделяю это и удаляю. Обратите внимание, что все выделенное находится вот в этой фигуре, выделенной желтыми гранями. Поэтому определить, где есть мусор, где находятся какие-то ненужные точки, очень легко. Вот тут, например, есть точка, и она отодвигает границу модели. Ее тоже можно выделять и удалять, и сразу сокращается объем фигуры, в которой вписана модель. Большинство из того, что изображено, мне все равно еще не нужно, поэтому я выделяю и удаляю. Делаю это до тех пор, пока не получу только необходимую информацию для работы с моделью, не перегруженную ничем, содержащую только большую частью полезную информацию. Ну вот, остается минимум. Вот эти ненужные вещи тоже можно удалять, потому что они будут только мешать. Функция произвольного выделения очень удобна. Итак, остается только вот такой кусок. Сейчас можно, вот эта противомоскитная сетка сверху окна, на ней часть ее не обработалась, поэтому она мне тоже не нужна, и вот это можно выделять и удалять. И остается, теперь видно рамка противомоскитной сетки и часть рамы. Она не очень видна, потому что здесь при покраске стыков и углов я немного закрасил раму. Но я
еще неизвестно, когда начну очищать раму, делать ее чистой, а отлив уже нужен сейчас. Поэтому я буду использовать и работать с этой моделью. Но все остальное, все элементы, в общем-то, видны. И довольно неплохо. Итак, есть модель. Перевожу в перспективную проекцию. Видно, что очень даже чистый уголок получился, без лишнего мусора. Делается это очень быстро в этой программе. Итак, в начале при обработке этого облака точек было 29 миллионов 374 тысячи точек. Осталось после чистки этой модели 14 миллионов 717 точек. Если бы я применял сейчас на данном до обрезки функции чистки, то вычленялась бы информация из вот этого объекта, из вот этого массива данных. То есть вместе с чисткой вот этого мусора, который бы все равно тут остался, чистились бы и нужные ценные данные, структурированные упорядоченного части облака точек. То есть то, из чего я буду извлекать информацию для обратного инжиниринга. Поэтому сначала нужна ручная чистка. Когда она проведена и объект приведен уже в удобочитаемую форму, не содержащую ничего лишнего, то можно уже приступать к функциям очистки. Итак, сервис дополнительно и удалить дубликаты точек. По предустановке здесь 0, точка, много нулей и единица. Если эту цифру, параметр увеличивать, то облако точек будет сильно прорежено и меш тоже получится не очень. Поэтому лучше вот эти ценные данные, нужные данные сохранять. Я использую этот предустановленный параметр, и он отлично чистит. Так, ну вот, работа проведена. И теперь из 14 миллионов точек 700 тысяч осталось 13 миллионов 835 тысяч. То есть еще мы облегчили эту модель, еще сделали ее чище. Есть отдельная функция чистки, убрать шум, выделяя точки, и удалить изолированные точки, то есть те точки, которые не будут участвовать в создании меша, но будут мешать. Еще раз произошла чистка. Обратите внимание, что с каждой функцией, например, первого удаления дубликатов точек, программа создает свою копию вот этого облака точек. В данном случае это уже получается третья копия. И здесь если здесь после удаления дубликата точек оставалось 13 миллионов 800 тысяч точек, то теперь остается всего-навсего 8 миллионов 826 точек. И это оптимальный размер для такого объекта, для создания меша. На всякий случай я сохраняю проект. Обратите внимание, что есть разница между сохранить и сохранить проект. Если я нажимаю сохранить, то сохраняю текущий выделенный объект. Он будет, например, в виде облака точек. Если я хочу сохранить всю структуру, внутреннюю вот эту файловую, с оригиналом облака точек и его дубликатами, то мне нужно сохранять проект, Save Project. Итак, я это сохранил. И теперь это можно, облако точек, чищенное, редактированное, преобразовать в меш. Меш преобразования находится во вкладке модули. И вот эта функция Poisson Recon. Дальше. Я обычно выбираю уровень обработки 11. Ставлю галочку на то, чтобы плотность была такая же. И нажимаю Key. И жду какое-то время. Ну вот, процесс преобразования меш завершился. За это время я успел сходить сварить кофе, погладить котят, устроить приборку на кухне. А все потому, что
что время обработки зависит от поставленного уровня загрузки процессора и уровня разрешения. Чем больше, тем, соответственно, дольше. Итак, вот видим вот такую картину. Сохраняется облако точек и вот такие зелененькие, синенькие штучки, которые выступают по краям и заполняют вот оконные проемы. Это вот как раз та причина, по которой я перестал использовать встроенные в программы фотограмметрии возможности изготовления меша. Это то, что программа, любая программа преобразования из облака точек в меш будет делать. Это называется экстраполяция сетки поверхности, то есть программа ее достраивает. Сейчас отображается одновременно меш и облако точек. Я выключаю облако точек. Очень загружена программа, и нужно терпеливо ждать после нажатия кнопки. Наконец она выключилась. И видим, что красным цветом отмечено, можно угадать структуру. И все остальное это то, что будет тут дополнено. А когда это будет сохранено, преобразовано в меш, после этого во многих учебных курсах, каких-то там видео, что вы можете посмотреть по обработке модели фотограмметрии. Следующая рекомендация, какая поступит, это использовать программы вроде меш-миксера или еще какой для чистки самого меша. Вот вручную удалять вот это все. Но пусть тут относительно простая модель, а модели бывают очень сложные, замкнутые, и все это удалить, ну, никак невозможно. Или если возможно, то требуется немало времени. А в этой программе это решается все просто. Здесь я выделяю вот эту строку с полученной полигональной моделью. И здесь есть вот такая настроечная панель в виде шкалы. Мы видим, что здесь график есть, что-то вроде графика, с пиком наверху красного цвета. Вот сейчас это полный диапазон отображен, в котором строится вся полигональная модель. Вся. Причем, чем плотнее облако точек, тем, значит, более красная часть. Чем более зеленая или синяя, тем, значит, сетка поверхности более выдуманная, экстраполированная. Поэтому надо удалять. Удалять это все лишнее. И делается это вот так. Тянется ползунок. Я выделил сейчас эту часть спектра. То есть вот это серое, это то, что отсекается. И видно, что модель уже стала практически как в облаке точек чистая. Но если приблизить, увеличить. Сейчас подожду, пока программа обработает. Мое каждое действие очень вызывает заторможенную реакцию. Потому что программа не предназначена для работы с мешами. Точнее, она сможет с ними работать, но не так эффективно. Итак, видно, что вот эти желтые края, это все еще остается экстраполированная часть, выдуманная программой. То есть этого меша в реальности нету, точнее нету облака точек, и в объекте, соответственно, тоже. Также вот такие какие-то выступы непонятные. Это уже все, как программа поняла, какой должен быть меш, точнее по ее представлению. А до этого погрешности фотограмметрической модели при создании облака точек создают вот такие ненужные элементы. Но если сейчас сделать общий вид, более общий вид, видно, что есть масса дыр, уже появляется. Я убираю еще показатель, ну, пусть до сюда. Дыр стало еще больше, но зато теперь остается самое необходимое. Самое необходимое для работы. Многие, кто показывает, как обрабатывать меш, стараются избегать вот этих дыр, всего прочего, стремятся их заполнять, в том числе для реверс-инжиниринга, что для меня удивительно, потому что практически ни одна из известных мне программ в автоматическом режиме не преобразует, например, сетку поверхности или еще что-то. Все равно этот меш служит лишь как база, как опора для реконструирования вручную. Поэтому вот эти дыры,
при реверс-инжиниринге, при обратном инжиниринге никак не будет мешать. И не будет при этом нести себе вредные, ненужные нагрузки на процессор и не отвлекать ваше внимание. Поэтому лучше остановиться где-то на этом, хотя можно зайти там и ближе к этому пику, то есть будет еще больше отсечено, но это не нужно. В дальнейшем этот результат сейчас не закреплен. То есть меш это вот такой, какой он есть, и сохранить его в таком виде, ну, не нужно сохранять в таком виде. Он вкладка правка, скалярные поля и фильтр по назначению. И здесь выделены вот эти значения. 10.45, и там много цифр, и минус 11, 78 и так и далее. Это вот эти параметры. Вот. Вы их можете указывать и вручную, если там какая-то типовая задача, скажем, диапазон 7, показанное, там, нужно вам 10. Неважно. Нажимаю кнопку «Экспорт» и тоже жду какое-то время. Он сейчас поменял свой цвет. Теперь стало много зеленых, желтых и синих цветов. И график теперь приобрел немножко другую форму. Это уже то, что получено, и то, что уже с чем можно работать. Чтобы теперь он был в понятном для глаза виде, можно выбрать RGB. И он сохраняет вот в такую модель, которая очень похожа уже на исходную модель облака точек, чищенную, и которую уже можно сохранять. Если я возьму какой-то чищенный скан и сделаю перемещение, тоже, кстати, очень удобная функция перемещать. Вот я копирую справа облако точек, уже чищенное, из которого делался этот меш. И могу сравнить и анализировать отличия от облака точек. Видно, что в этом меше больше дыр, потому что я указал параметры отсечения больше, чем надо. То есть можно было сохранить. Я могу вернуться в любой момент, удалить этот меш и снова обработать этот меш исходный. До тех пор, пока оно не будет очень близко похоже на облако точек. Но тот результат, что есть у меня, вполне устраивает. И поэтому я сохраняю его. Я закрываю облако точек, выделяю именно нажатием на вот эту строку с подписью Mesh и выбираю именно сохранить. Не сохранить проект, а именно сохранить выделенную вот эту область. И сохранится именно модель в нужном формате. Выбираю, ну здесь в принципе я разницы никакой не заметил, я обычно выбираю эту часть. Все, проект теперь, после того как программа отвиснет, готов. Модель готова. Теперь я открываю это в MeshLab, эту готовую модель, которая уже хорошо обрабатывает сам Mesh. И получаю вот эту модель. Сейчас я уже могу обрабатывать этот Mesh как Mesh. Упрощать, например, его. Сет так получилось, что 6 миллионов вершин. В принципе, это многовато для CAD-программ, но это можно число этих вершин, полигонов уменьшить и привести в более удобный вид, соответствующий производительности вашего компьютера. Теперь у меня есть этот Mesh. И так как я делал акцент на съемках вот этих деталей, нижней части окон под создание отлива, то, соответственно, они более детализованы и более точные. Все остальное может быть не так точно, потому что оно не попадало в фокус внимания. Но теперь у меня есть необходимое представление. Кстати, обратите внимание, сейчас я только заметил, что вот этот откос сделан не очень ровно. Это минус, конечно, в работе строителей, но он не мешает для изготовления отлива. Я могу это учитывать.
Когда я говорил о ценности этого метода, как раз говорил вот, о таких вещах, как тонкие нюансы, которые вы можете не заметить при использовании реальных объектов в реальном мире, измерений, например, вручную. То есть вы можете видеть, что вот эта линия отклоняется, здесь получается фактически не ровная плоскость, а дуга, но не можете учесть ее во всех точках, потому что это займет слишком много измерений, потребует. И, кстати, видно, что левая часть откоса более наклонна, правая более пологая. То есть, если здесь так и оставлять, то снег и вода будут скапливаться здесь и течь сюда, стекать. Мне нужно получить равномерный откос, чтобы стекало все сразу. И это я уже могу видеть и учитывать при создании модели. Следующий этап — это уже обработка вот этого меша, приведение его к масштабу нужных размеров и обработка в Sapper программах. Кстати говоря, приводить к нужным размерам можно было непосредственно и в программе Cloud Compare. Но так как я размеры еще не снял точные, то не стал этого делать. Это могу я сделать всегда на любом этапе и повторить создание меша, либо уже непосредственно в Sapper программе. На этом все. Надеюсь, информация была кому-то полезна.